Дорогие друзья, здравствуйте! Сегодня интернет из инструмента, с помощью которого можно находить какую-то полезную для себя информацию, постепенно превращается в средство управления и манипуляции большими объемами людских масс. То есть нас с вами. Практически 90% информации, которая сейчас льется из интернета на головы пользователей, то есть на наши с вами, предназначена для того, чтобы максимально подавить наши с вами умения самостоятельно размышлять, мыслить, анализировать, делать выводы и принимать какие-то самостоятельные решения, основываясь на собственных выводах, основываясь на собственном опыте. Для несогласных с подобным положением вещей и существует наша рубрика на канале Школа жизни. Мы рады приветствовать вас. Начинаем! В сегодняшнем выпуске мы с вами поговорим о том, хорошо ли живется на Руси депутатам, а также о силе воздействия социальных сетей и о том, как благодаря социальным сетям известного актера приговорили к очень большому сроку заключения. А еще поговорим о чипировании, тотальной слежке и о том, что цифровое будущее, видимо, уже наступило. Знакомьтесь, депутат из Новосибирска Наталья Пинус. И вот какие новости с ее именем связаны сейчас в социальных сетях. Бедный депутат собирал себе деньги на подарок у избирателей. И собрала. Ведь муж зарабатывает всего только официально по 1 миллиону в месяц. Наталья Пинус не просто депутат, а еще творческая личность. В свободное время она мастерит керамические изделия, вот только обжигать фигуру ей до недавних пор было негде. Печь для обжига штука дорогая, 100 тысяч рублей. Нет, ну вы представляете, дожили, да? Депутат с протянутой рукой просит у избирателей скинуться ему на подарок. Ну, это просто беспредел. В какой другой стране такое еще может быть, да? Вообще, я замечаю, что слово депутат в нашей стране, в нашей России, все более и более ругательное слово. Его, мне кажется, скоро будут применять для того, чтобы обзываться уже дети, даже в детских садах. Да твой папаша депутат! И все, тебя словно в унитаз головой макнули. Обзови сейчас кого-то депутатом, все, на тебе ставят черную метку. Но давайте отставим праведный гнев в сторону и все-таки попробуем разобраться в этом вопросе. Что же на самом деле произошло? Действительно ли Наталья Пинус просила своих избирателей скинуться ей на подарок? А также давайте разберемся, узнаем, а сколько действительно зарабатывают депутаты, подобные Наталье Пинус. Что у них хватает совести вообще просить деньги себе на подарки у своих собственных избирателей. А началось все с обыкновенного поста, который Наталья Пинус 17 сентября разместила у себя на странице ВКонтакте. Под заголовком «У меня сегодня день рождения». Дальше идет достаточно длинный текст, я его читать не буду, но коснемся того самого отрезка, который всех так сильно заинтересовал и взволновал. У меня есть мечта. Она касается моего увлечения керамикой. Если поможете воплотить ее в мой день рождения, я буду рада. Собственная муфельная печь для обжига керамики. Печь стоит около 100 тысяч рублей. Я сама себе эту штуку точно не куплю, просто рука не поднимется. Но буду признательна, если вы, дорогие друзья, мне в этом поможете. Вот номер моей карты Сбера. И дальше нашу Наталью Пинус буквально, что называется, и в хвост, и в гриву. Как только ее не называли и куда, в общем, только ее не отправляли. Буквально через 4 дня после этой темы, 21 сентября, Наталья Пинус, видимо понимая, что она уже становится звездой всероссийского масштаба, решила все-таки дать ответную реакцию на волнение в социальных сетях. И разместила следующий пост. Вот некоторые цитаты из этого поста. Я поехала в отпуск с сыном на 11 дней в Турцию и написала о поездке в соцсетях. Да, я очень много работала все лето и не могла себе позволить отдых совершенно. Когда закончилась избирательная кампания,
с крепким результатом, несмотря на активную работу оппонентов, я поехала отдохнуть и написала об этом в соцсетях. Считаю, моя открытость достойна, именно такую позицию я выбрала для себя, как для депутата. Ну что ж, вполне похвальная позиция особенно для депутата. Путевки оплатил мой муж. Я ему признательна за это и не вижу здесь поводов для каких-то упреков. Я разместила публикацию «Свой день рождения» на своей личной странице с обращением к друзьям. Если хотят сделать подарок и помочь моей мечте реализоваться, то это можно сделать. Подобные публикации я встречаю регулярно на страницах своих друзей и откликаюсь. Считаю, что это замечательно, если ты можешь помочь человеку в совершении его мечты. Я разместила публикацию о муфельной печи, друзья перечислили средства, я им признательна. Оказывается, Наталья, по крайней мере по ее собственным словам, обращалась не к избирателям, а к своим собственным друзьям через социальную сеть ВКонтакте. Дорогие друзья, а давайте попробуем на секундочку опустить тот факт, что Наталья депутат. И представим себе, что некая женщина на страницах социальной сети, на своей собственной странице размещает просьбу, обращенную к друзьям, что вот у меня сегодня день рождения, и я бы хотела получить вот такой подарок. Насколько вы бы ее осудили в этом случае, если бы не знали, что она при этом является депутатом? Мне кажется, градус осуждения был бы гораздо ниже. Бывало ли в нашей жизни такое, что мы кого-нибудь когда-нибудь просили что-нибудь нам подарить? Или наоборот, друзья спрашивают: дружище, у тебя скоро день рождения, что тебе подарить? И ты говоришь: ну, если честно, мне бы хотелось вот это. Или вот это. И что? Мы за это будем друг друга осуждать? Нет. И всем в этой ситуации становится намного легче. Тебе, потому что ты точно знаешь, что тот подарок, который тебе подарят, он не будет стоять где-то на полке, пылиться, ненужный тебе. А друзьям, потому что им не надо теперь ломать голову, а что же тебе подарить. Они точно знают, что это то, что ты хочешь. Стоит ли судить Наталью за то, что она обратилась таким образом к друзьям? Ну, наверное, только лишь за то, что она сделала это не лично, а через страницу в социальных сетях. Таким образом, позволив всем, абсолютно всем увидеть этот пост, плюс прилепить к ней ярлык, который на ней уже и так висел, депутат, и все. Депутат в нашей стране ничего просить не должен априори. Все. Иначе ты плохой депутат. Да и вообще, хороших депутатов у нас не бывает. Еще для сведения, моя депутатская деятельность не приносит дохода. Муниципальным депутатам не платят зарплату, только 10% от численного состава имеют зарплату. По сути, это председатель и замы. 10 лет я работаю исключительно на добровольных началах. Мой муж, профессиональный геолог, содержит нашу семью. Оказывается, по словам Натальи, не все депутаты у нас получают зарплату, и не все депутаты хорошо живут. Вот тут я решил разобраться и покопаться, действительно ли это так. Я начал искать информацию о том, а кто же такие муниципальные депутаты, чем они занимаются и какую зарплату они получают. И вот что нашлось. Зарплату получают только 10% от всего состава муниципальных депутатов. Если в округе 10 депутатов, то заработную плату получает только председатель. Остальные мундепы выполняют свои обязанности бесплатно. Максимум возмещение рабочих затрат на мобильную связь. Оказывается, не так уж богато быть в России депутатом. То есть, оказывается, у нас куча депутатов, которые работают бесплатно, тратя кучу своего времени на депутатскую деятельность, они при этом ничего, по крайней мере в зарплате, с этого не имеют. Вопрос, а многие ли из нас согласились бы стать депутатами только лишь на общественных началах, ничего при этом не получая? Да, относительно Натальи Пинус мы можем
сказать, что вот у нее муж, наверное, зарабатывает кучу денег. По крайней мере, я не стал, честно, внедряться в этот вопрос, выяснять, кто у Натальи Пинус муж, действительно ли он зарабатывает там миллионы. По крайней мере, как она сама написала на своей социальной странице, ее муж профессиональный геолог. Ну, геолог, он может быть и в Антарктиде геологом, а может быть и нефтяные шельфы разрабатывает где-то и получает баснословные деньги. Мы этого не знаем. Я, честно говоря, в это внедряться не стал. Мы можем спросить, почему он сам не подарил ей муфельную печь? Вполне возможно, что ее муж осуществил какую-то другую мечту Натальи. А эта мечта осталась неосуществленная. Ну, в конце концов, может у человека быть две мечты или нет? Вот такая вот картина. Так что теперь думайте, ругать ее или не стоит. И за что ее ругать. А также, насколько хорошо нашим депутатам живется на земле нашей российской. В Швеции массово вживляют в кисти рук чипы. Все. Приехали. Ну, конечно же, мне стало интересно, насколько действительно это массово. Что выяснилось? Я нашел несколько страниц, которые тем или иным образом подтверждают данную информацию. Ну и, соответственно, рассказывают о том, насколько это полезно, чем это опасно. Вы можете все это почитать. Сейчас некоторые ссылки я вам приведу с этих страниц. В рамках новой моды на биохакерство, цель которой облегчить бытовые хлопоты, тысячи жителей Швеции вживили в себе в кисти рук микрочипы. Biohacks, одна из компаний, которые проводят вживление чипов, сообщила, что за 5 лет своего существования провела более 4000 инсталляций, которые позволяют людям обходиться без осязаемых электронных ключей, удостоверения личности и железнодорожных билетов. По оценкам компании Dangerous Things, одного из крупнейших лидеров в области вживляемой электроники, к 2017 году киборгами стали в общей сложности около 100 тысяч человек. Одним из лидеров движения оказалась Швеция. Это объясняется очень высоким уровнем цифровизации системы социального обеспечения в стране. С их помощью шведы оплачивают покупки, открывают электронные кодовые замки, заказывают билеты на поезд. И это далеко не полный перечень возможностей. Например, Амаль Графстра, основатель компании Dangerous Things, с помощью чипа управляет доступом к своему автомобилю, сейфу, смартфону, ноутбуку и даже пистолету. Умное оружие кодирует таким образом, что выстрелить из него сможет только владелец. Технология чипирования не нова. Люди используют подобные микросхемы для отслеживания местоположения багажа и домашних животных. Цель эпицентр – доказать, что эта технология безопасна и полезна людям. Компании могут контролировать время, когда сотрудники присутствуют на работе, отслеживать, где они находятся и что приобретают. Человек, у которого внедрен чип, не может избавиться от слежки, ведь микросхема внедрена под кожу и убрать ее не так просто. Естественно, все ссылки на эти статьи я оставлю в описании. Вы можете сами по ним пройтись и более подробно их изучить. Ежемесячно эпицентр проводит мероприятия, посетители которых могут выиграть бесплатное чипирование. Так что, друзья, как ни крути, а чипирование уже в том или ином виде в нашу жизнь потихоньку приходит. За нами следят. Каждый день. С помощью вот этих вот устройств. В которых есть камеры, в которых есть микрофоны, в которых есть все наши данные, банковские данные, личные данные. Все это есть здесь, все это мы носим с собой, все это имеет GPS-трекеры, нас можно отслеживать. Короче, ребята, реальные устройства отслеживания мы носим у себя в кармане каждый день, и каждый день ими пользуемся. В общем, с ними мы не расстаемся, и наши чипы уже практически с нами. Единственное отличие, которое я считаю для себя плюсом против того чипирования, которое, когда мне засунут под кожу, например, какой-то чип, это то, что вот с подобным устройством я могу взять и сделать вот так. Хоп. И все. Как только мы начнем подобные устройства зашивать себе под кожу, спрыгнуть с этого крючка нам, скорее всего, уже не удастся никогда.
Дорогие друзья, и напоследок я хотел бы разобраться с темой, которая очень сильно сейчас муссируется в различных СМИ, в социальных сетях. Это ДТП со смертельным исходом с участием Михаила Ефремова, за которое ему предъявлено обвинение и, соответственно, прошел суд, и человек получил достаточно большой срок тюремного заключения. Мы не будем говорить о том, насколько это справедливо или заслуженно. Я хочу обратить ваше внимание, переключить ваше внимание, вернее, с личности самого Михаила Ефремова на то, как работают социальные сети, на то, как они повлияли на эту ситуацию и до решения суда. Если покопаться, например, взять новостные блоки за последние несколько лет, то мы можем найти немало упоминаний о том, что в той или иной части нашей страны, в той или иной области, регионе произошло какое-то преступление, какое-то ДТП, в котором участвовал некий высокопоставленный чиновник или какая-то известная личность. Естественно, что происходит? Что чаще всего эта личность, этот чиновник каким-то образом избегает наказания. Народное негодование по этому поводу накапливается, что один избежал наказания, второй избежал наказания, третий получил условное наказание, да? Постепенно в социальных сетях накапливается гнев. На мой взгляд, случилось то, что после ДТП с участием Михаила Ефремова чаша терпения народа оказалась просто переполненной. И она выплеснулась со всей своей мощью на всех возможных социальных площадках с максимальной яростью и ненавистью. Почему наказание Михаила Ефремова оказалось столь суровым, как считают многие пользователи? Друзья, да просто потому, что это был показательный процесс. Это был процесс, который призван не просто наказать виновного. Этот процесс был призван к тому, чтобы успокоить голодную толпу. На мой взгляд, все это напоминает сожжение ведьм в средние века, когда толпа бушует и требует растерзания виновных. Этих виновных ставят на костер, поджигают, и толпа беснуется, видя, как на их глазах свершается справедливость. Понимаете? По сути, в нашем современном, как нам кажется, обществе произошло практически то же самое. Показательный процесс. И он был таким, и наказание было таким не потому, что этого требует закон, а потому, что этого требует народ, чтобы успокоить бурлящие народные массы. Вот такая мощь сегодня у социальных сетей. Вы понимаете, что по сути Михаила Ефремова приговорил не суд, его приговорили люди. Насколько справедливо или нет это наказание, я судить не берусь.